Всем хай, сегодня с вами я, Рита Торнадо. И сегодня, ребята, для вас новая рубрика, очень крутая. Такого еще, наверное, на ютубе не было, но не знаю. Поэтому эта рубрика называется «Отмени, возьми у собаки игрушку». Да. Именно так называется эта рубрика. Я надеюсь, она вам понравится. Но так как я болею, я сейчас выйду к себе во двор, позову свою собаку большую. Кто смотрит мои видосики, уже, наверное, знает. Или нет? Не знаю, не помню. Короче. И я буду отнимать у лорда, у своей большой собаки игрушку. Суть в том, что он не отдает ее. И кто будем ставить ставки, кто выиграет, собака или человек. Кто сильнее, все-таки собака или человек. Так как лорд берет эту игрушку, иногда он может ее вообще не брать, а иногда он возьмется так, что он готов порвать за нее. Но он не кусается и не будет там меня царапать, что-то типа в этом роде. Просто Бой. ставьте или Я, или моя собака. Вот тут где-то фотография сейчас моей собаки появится. А мы погнали. Да-да, именно эта собака. Go на улицу. Все, ребята, я, в принципе, уже вышла и готова я уже, в принципе, играть, так сказать, с лордиком. Вот у меня уже есть его палочка, вот она, игрушечка его. Так, мелкая. И сейчас, лордик, лорд. Сейчас покажу вам лорд. Вон бежит лорд. И давайте вначале просто проверим, чтобы он реагировал на это. Смотрите, видите, его уже реакция. Вот, и побежал. Ну, я просто недалеко сейчас кинула. Но суть в том, что сейчас мы уже начинаем. Ну что ж, приступим. Вот я у себя на участке, видно, да? Вокруг меня тоже дома. И я сейчас сюда поставлю, скорее всего, вот сюда вот, да, камеру. И начнется добой. Но надеюсь, вы уже успели поставить ставочки. И мы начинаем. Мне надо сейчас одеть только перчатки. Камеру, наверное, сейчас выложу вот сюда вот. Все, ребят, мы начинаем. Я уже поставила камеру. Лорд, ко мне. Где палочка? Надеюсь, ребята, вам такая рубрика понравится. Лорд! Первое все, высхватил. Давайте, чтобы... Пусть он попробует у меня вначале ее отобрать. Давайте сделаем так вначале, чтобы я не прикладывала руку, только в правой руке, чтобы не было палочки. То есть другой рукой я не могу использовать палочку. Блин, я случайно переложила, но надеюсь, до этого не переиграть. Так, все, он схватил, но пусть попробует вначале отнять у меня. Ставьте ставки. Смотрите, я его тащу, но он силен. Ребята. Я могу ему сказать, типа, сидеть там или место. Но у нас все честно. Да. Ребята. Он не хочет отдавать, мне придется сделать ему немножко больно. Все, ребята, я выхватила. Все по-честному. И сейчас он станет в стенку. Вам этого не видно, к сожалению. Бросаю. Пипец. Все, я тебя обманули. А мы поймали. Я не знаю, как это. Ну, ребята, это финиш. Я больше не могу, ребята, да. Все, не могу больше. Ну все, ребят, вы видели? У меня сейчас села камера на телефоне. Я снимаю на обычную камеру, здесь очень плохой звук. Но я только что стояла на горе. Не знаю, камера записала или нет. Ну и, короче, лорд смог отнять вот на этой горе, с этой горы просто отнять у меня палочку. Ну, я просто с камерой была, я бы так ему не дала. Он становился на ту будку, видно, там пятно нет. Сейчас приблизим, попробуем. Уже -1 заряд. Вот видите? Пятно вот здесь вот такое. Ну и, короче, на это все, ребята. Ребята, я не знаю.
знаю по какой причине. У меня просто не заработала камера, но я снимала уже там где-то примерно 9 минут. Но там было холодно, и в конце у меня отрубила камера. Я подумала, что все элементы сохранятся, но у меня сохранилось только то, что вы сейчас увидели. Но слава богу, у меня еще есть экшн-камера, на которой я еще снимала несколько дублев. Ну, в принципе, там то же самое, я вставлю несколько кадров, ну, вы уже, скорее всего, их увидели. Поэтому, ребят, я зашла домой уже, начала монтировать видео и увидела, что у меня вот такая вот штука. Проблем. Я там снимала, как он прыгает через горы, как он лежит на снегу, как он ест снежки, но это, к сожалению, все не заснялось. Надеюсь, вы мне поддержите лайком, 3 лайка и следует продолжение. Надеюсь, вам такая новая рубрика на моем канале понравилась, и вы наставите положительный комментарий. На этом все, была с вами я, Рита. Я сегодня отнимала там у моей собаки, одной рукой там пыталась уязвить, чтобы он не поймал, там делала трюки, отнимала. Поэтому, ребята, на этом все. Не забываем про лайки, подписку и вызывать сюда друзей, и про мою группу ВКонтакте. И теперь пока. Не забываем про лайкусики, там всякие дела, подписунчики, там вызывать друзей. Обязательно будет вторая часть, но с условием больше чем 3 лайка. Продолжения не будет, потому что это очень тяжело делать и снимать в одно время. Всегда, когда я выхожу на улицу, я занимаюсь только этим, ну или по игровым лазером. Но снимать это и еще зимой, тут очень холодно, все даже заряжается быстро. Поэтому вы сами понимаете, что это работа нелегкая, и больше 3 лайков, простите, ребят, но продолжение не выйдет. Пока.